Если вы думаете, что такая электроплитка однокомфорочная продается чисто для удобства, то нет, вы ничего не знаете о приготовлении домашнего хот-пота. Такая электроплитка идет в комплекте с кастрюлькой, и дома вы благополучно готовите себе домашний хот-пот. Не где-то в кафе, в ресторане, закупив определенные, конечно же, продукты. Крабовые палочки, нарезав картошечку, бекончик, зелень, грибочки, печенку, рыбку. А в нашем случае еще и обязательно кишочки. Не забываем, что мы русско-китайская семья. Все это вы постепенно закладываете в кипящий бульон и наслаждаетесь домашним хот-потом. Правда, есть один нюанс. Як пахнет потом квартира от домашнего хот-пота. Непередаваемые ощущения. Лучше, чем от котлет, которые тоже выветриваются не быстро. Наслаждайтесь. Видели? Потом увидели, тут прям... кишки. Да, еще не готовые. Не кишочки и не желудочки. Это свиные яички. Трэш.